Это даже стихотворение, которое будет начинаться, того могу прям почитать. <клес> это что за крик, это что за свист, это что за брань неученая? Может, и мужики в корчме собрались, или татары орут некрещенные? Может, бабы подолы друг дружки рвут? Может, бьют воришку по Может, старый евреи, негодяй и плут за должками пришел с солдатами? А лето в церкви полотнул пожар, а лето попа стриг бороду. А в объявилась птица жар, Летает по всему городу, или что такие дождались Христа, и хлебнем теперь хлеба отчего? Нет, то видно сам царь, и из места медом, пивом народ попочивать. Или может быть это посол войны, и стоят нам за землю вольницу? Вроде нет, мирно съели, три весны, дай Бог пресс меча не дотронуться. Чу, а шум-то на спад идет, слышь, как псы на задворках лают. Собрался народ, до да чего-то ждет у лаптей хули, лебедня играет. Стихли все, словно квасу набрали в рот то дурак на лавочке. Сказки поэт. Я вдруг будет называться альбом Дурак сказки поет». Вот. Я вот не знаю. Если ваше большой соблазн сделать это с некоторыми инструментами затейливыми такими. Или просто под гитару, непонятно. Веселую, грустную, злую там, но они все злые наверное, что Можно про Эмилию? Можно. Привет. прикольно, что знаете. да как-то в мельницу невысокую, Ту, где нечисти покрывали, И пьяна покрыва, в ячугу горького Тропка пьяная завела. Он и в трезвости был отчаянный, А в пьяни совсем беда. Стал скучать и орать хозяину, Доброму молодцу выпить дай. Вышел мне с руками грязными, Заходи, брат, тебе сюда. Ухмынулся глазами разными, А с каптана на пол вода. А именно не до веселья, У него на душа. У Емеля беда похмелье, Ему бы щедрость ковшана. Спросил мельник чару В одну песню я сговорил давно. Бил Емеля глотками жадный а не убыла в ней вина. Спрятал, спрятал мельник ту чару бережно И сказал, хотя взорю, к зерна за неделю смеешь мне, Я ее тебе подарю. Ой, сколько брызгался лосу пьяницу, хмель шел, потерялся стыд. Носит мельник, пыхтить старается, Шах его смех стоит. А имя не до веселья, у него не померено мех. Бери имя, твоя неделя, бери имя, но Всю неделю имя маялся, Ведь казалось всего дело. Да зерно в меху не кончается, как и в первый день до краев, а впрочем, к вечеру воскресенье шар мельник в ладони вложи Но тебе Емельян, мельян Так и быть, и держи, заслужил, да без обманут Будь уверенным, я обманывать не люблю А грехом тобою намеренным Я теперь весь мир накормлю А Емеля не до да веселья как осину пыли дрожит, Сам Емеля в сознании Едва от ужаса жить. Голода. Но прошло на рождение темной, старой мельница вслед простыл, поднял он свою чар, полную да камни ее разбил, И крича сумасшедшим голосом, Плаком не жалея лба, На висках вызирая волосы, на колени химель опал. Рвал рубаху свою убогую И молился куда-то вверх Умывая слезами горькими А в ушах его таял свет. А и не до веселья У него не отмолен грех Моли меня колени в землю Моли меня за всех Моли меня за всех Моли меня Это не был, или я от ужасти забыл. Сказка ложная в ней намял, доброму молодцу налей. Я начал, допустим, а это тоже умешь? Да, прости, господи. Ну я про, я не пою, не пою, чу-чуть. Спасибо, доброе слово.